Всем привет, ребята, вы на канале Тоня Гик, и это, можно сказать, мое так утро. Кстати, я только что проснулся, смотрите, огромная метель, машины вон все замело, и еще причем лед. И я сегодня, я не знаю, или буду выходить на улицу. О, вон, смотрите, как несет прям снег. Короче, очень сильный снег, прям. Я только что зашла, буду заходить сейчас на канал. Но я вообще хотела погулять со своими друзьями на улице, но, наверное, это не удастся, потому что очень сильно холодно, даже у нас школу отменили. И сейчас мы посмотрим на мой канал в Ютубе. Вот. И давайте же посмотрим. Так, смотрите, у меня 7 подписчиков и 77 видео, если что. Кстати, вот у меня выходило видео, где там сейчас мальчик, ты странный, потому что, смотрите, почему? Я вам сейчас объясню. Сейчас. Он странный, потому что, смотрите, тут вот были все комментарии. Смотрите, я просто сфоткала, когда это увидела. Пользователь Захар Пшеничный оставил комментарий. Плюс Тоня Кейг. Это не мой ребенок. Именно, наверное, он хотел написать, но он написал Мимино. Блин, что за бред? Я просто что написала комментарий. Типа, я смотрела это видео про, типа про лесного какого-то, как его, чудовище или что это. Но я в него просто не верю, просто я люблю такое смотреть. Вот, и он мне это написал день назад. Блин, что за тупой комментарий. Захар, если ты смотришь это видео, Захар Пшеничный, то ты понимаешь, что я вообще тебя первый раз вижу, и я не знаю, какой ребенок, и вообще, я не знаю, может, ты посмотрел мое имя, имя, как его, мой канал, там была моя сестра, и вообще-то это моя сестра, а не... Короче, тупой комментарий, ладно, и пошлите посмотрим на нашу Джесси. Я вам хочу показать время, сейчас 10 часов и 41 минута, и 27 февраля, и вторник. Смотрите, я выращиваю арбизики разноцветные. И мы идем смотреть на Джесси. А потом я покажу Грейси. Грейси у меня вот там вот в этой гостиной. Потому что мне сильно мешает. Ночью от Джесси я, наверное, просто что снимаю ей колесо. Вот это вот. Вот тут есть такая вот степочка. Вот так вот просто что снимаешь. Но пока что я не буду снимать. Джесси! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Сейчас я ей дам покушать. Ой. Иди кушай. Иди. Все, вон там вот наш корм. Ложим на место. О, высунулась. Иди сюда. Кстати, ребята, я вам хочу показать, как она потолстела. Иди сюда. Сейчас. Ой-ой-ой, извини. Возьмем какую-нибудь вкусняшку и покажу, чтобы она вышла. Ой-ой, упала. Кстати, она камеру не любит на самом деле, но просто, я не знаю. Чисто. Это не больно. Ладно,
Пока что, походу, Джесси не хочет у нас выходить, но... О, смотрите, какая она толстенькая. Она очень сильно потолстела. Ну, стой, куда? Ее нужно еще словить. Смотрите, какая она толстая по сравнению с моей рукой. Это соседи там сверху. Смотрите, какая она толстая, блин. Я не знаю, джунгарский хомяк, которому 2 года сейчас. Вот эта красавица вот такая вот у нас. И Грейси спит. Давно не выходил видео с Джессикой. Ну, Грейси я буду отдавать своей подруге, ну, точнее, одноклассницу в пятницу. И сейчас тоже будет с ней видео, чтобы с ней попрощаться. Но я постараюсь побольше с ней снять видео и буду снимать видео с Джесси. И если тебе понравилось это видео, то ставь лайк и подпишись на мой канал.